Ви що з 1 липня підвищилися ціни на тепло та гарячу воду. Об этом я вже, як говорить, мені вже говорила. Не знаю. Я уверена, що люди не зможуть оплачувати. Тільки що за двох комнат, за однокомнатну квартиру заплатила 800 гривень. А зимою я не знаю, що ще буде. Ще буде, мабуть, і да, да. чого ви... Думаем, что это ненормально. Конечно, же ночую, только глухие могут Кто а его будет платить? А как его не будет платить? И вы что понимаете вы сами? Видя вот этих подлецов, которые там это все выдумывают, все может быть. Это такое гадье, которое просто невозможно даже его человеческим разумом придумать. Зачем платить? Так ведь? Ну так вот. Вот это барье, которое, так правительство во главе с этим президентом Порошенко – это самые воры, что ни на есть. Вообще я считаю, что это неправильно. Потому что нельзя на 1200 прожить людям. я прожить? Надо я и Гройсмана посадить на 1200. И тогда они поймут. Да, очень, люди поражен, что такие Наше государство для населения дает такие терапии. kei na